Я приветствую вас, представители знака зодиака Лев. Второй прогноз. Февраль-март 2025 года. Момент перехода между прошлым и будущим. Узнай, к чему все идет. Давайте узнаем подсказки карт. И у нас сегодня две колоды. Первая колода 78 дверей. Это метафорические карты, которые обрисуют ситуацию, которая окружает вас или внешний мир. Вторая колода – это ваш мир внутренний, или ваши ощущения, или ваше состояние души. А планетарные транзиты февраля и марта словно уплотняют пространство и могут нас поставить перед выбором. Но, наверное, будет важно осознать, что мы находимся в моменте здесь и сейчас. Есть, конечно, наши мечты, есть то, что мы хотим осуществить, но оттолкнуться мы должны от той реальности, которая присутствует в каждом дне. И помним, конечно, что жизнь не бывает полностью предсказуема. И мы повстанем, скорее всего, перед тем или иным выбором. У каждого будет вот этот момент перехода. Астрологически даже так, как-то звездное расписание на нас влияет. И хоть и сложен этот выбор, и тем не менее, порой жизнь напоминает нам игру в покер. Иногда приходится блефовать, но чаще выигрывать той картой, которая выпала. Давайте посмотрим, что же вам выпадет. Сравним то, что внешне, и то, как ваши переживания или как вы воспринимаете какие-то вопросы, моменты, события вашей жизни. Останемся реалистами, безусловно. Любой расклад не расскажет о личной истории каждого из вас. Но я надеюсь, мы вместе с вами поразмышляем, проведем приятное время и какую-то подсказку вы получите. Первые три карты как энергия февраля. О чем расскажут нам? Вторые три карты достанем энергия марта. Или внешние события, с которыми вы можете столкнуться. Достанем, если мы сказали, момент перехода, к чему все идет. Соединим февраль и март. Достанем еще три карты. Следующая карта. От чего вы откажетесь сами или что вам придется видоизменять, трансформировать? В чем ваша сила? Или в чем проявятся ваши наилучшие стороны, или в чем, как энергии, которые вам помогают. И еще одну карту. Что же будет дальше? Узнаем. Давайте раскроем первую карту на февраль. В каких энергиях вы можете находиться? У вас сильная позиция. Начинается наш расклад с карты победителя. Но это и внешняя обстановка. Мы ведь смотрим обстоятельства. Здесь, может быть, как ваш социум принимает вас как лидера. Все же карта победителя. Человек входит в пространство, в помещение. Ему все аплодируют. Правда, какую-то работу вы сделали хорошо. Может быть, какие-то бонусы вы получите. Карта победителя 6 жезлов. Это еще и, где-то может свидетельствовать о том, что получение денег, может быть, за проделанную работу или за то, что вы кому-то помогали, или какая-то еще иная ситуация, даже если вы не работаете, она все равно для вас решается в плюс. Может быть, это документы, может быть, это как-то связано с личной жизнью. Но вот ваше лидерство, оно как будто неоспоримо, мои дорогие львы. Правда. Для кого-то из вас и личная жизнь, все-таки десятка кубков. Нам двое выходят буквально из храма после венчания. И что-то подобное, когда вы можете в течение февраля прояснить личную жизнь. Но десятка кубков – это в целом по максимуму наше благополучие. Это и чувства, это и эмоции передает карта. И, безусловно, радость. Значит, какой-то очень позитивный момент. Может быть, и за проделанную работу, когда нам карта говорит о том, что, правда, ты, Лев, молодец, что-то ты сделал очень правильно, красиво, лично для себя. Но и, знаете, тут социум где-то в отношении вас, как и ближайшее окружение, так и, в принципе, для вас позитивный период жизни. Это внешнее то, что происходит. Внутреннее мы еще достанем. Что у нас еще? Продолжай.
Нам говорят по тройке Пентаклей, переведи какие-то свои намерения, планы, цели в изучение чего-то нового. Или попробуй какие-то новые навыки. Может быть, у вас в течение февраля открывается возможность, ну, для вашего личного творчества, или построить карьеру, или какие-то новые перспективы. По тройке Пентаклей мы учимся. И в последующем, даже пусть это у кого-то курсы, или вы что-то изучаете не без курсов, а ищете знания какие-то. Сейчас можно обучиться всему, чему угодно, было бы желание. Ну и в последующем это все не напрасно. Это не просто ради любопытства вы что-то делаете, а именно ради денег. Или, может быть, есть и интерес внутренний, но карта будет говорить, в последующем ты эти знания переложишь на практику и получишь материальный эквивалент. Более чем положительная энергия у вас могут быть на февраль. Давайте посмотрим, что же нам, какую картину раскроют в марте. А вот тут не торопиться. Семерка жезлов. Нам показан человек, который даже по карте сразу не разберешь. Не то он открывает этот грот, не то закрывает. Вот, наверное, и вы, мои дорогие львы, будете где-то фильтровать свое общение, окружение. Перед кем-то вы, может быть, готовы открыть дверь, а перед кем-то вы будете ее закрывать. Фильтровать окружение, я имею в виду разные люди. Скорее будет тут такая ситуация, она подталкивает как будто к такому выводу или к таким действиям, когда, ну, много людей вокруг вас, вы в центре событий, где-то в феврале, ну, значит, как минимум какая-то часть месяца, когда вы неоспоримый лидер, и, может быть, кто-то, к примеру, хочет свои обязанности скинуть на вас, ну, вы же лидер, ну, вот и делай работу, вот и такое что-то может быть. А ваша задача тогда сохранять свой собственный центр интересов, не откликаться, не терять времени попусту. Нам не говорит карта, что мы с кем-то идем в конфронтацию, отнюдь нет. Но, значит, надо отказать очень элегантно или придумать для этого вескую причину. Но и свои собственные силы не растратить впустую. А кто знает, может быть, это человек, и для вас будет более выгодно, надежно. Чем меньше он знает, тем вы спокойнее спите. Вот и такой момент я тоже могу предположить. Давайте посмотрим. Король кубков. С одной стороны, эта карта говорит о вашей личной жизни. И для тех, кто в паре, здесь могут быть очень даже приятные события, как помощь человека, взаимодействие, или с вашими близкими, с вашей семьей. Ну, может быть, это и напрямую человек, который рожден под знаком зодиака, стихии воды, это у нас рыба, рак, скорпион, и какие-то события, связанные с ним. Но все же эта карта, она нам обрисовывает ситуацию или энергия. Единственный персонаж, который присутствует в колодах Таро, это король кубков. Он умеет правильно разграничивать эмоции и какую-то конкретику, рационализм, или материализм, или практичность. Там, где вопросы требуют реального воплощения, он не добавляет эмоций. И наоборот. Там, где нужны эмоции, любовь, чувства, наши любимые близкие люди, вот там эмоции по максимуму. Может быть, и вы будете вот так вот разграничивать мое личное пространство и интересы других людей. Или моя семья и мои какие-то одни заботы, и есть еще второе направление, это работа, и это что-то, то, что без эмоций должно проходить. Или, может быть, вы столкнетесь с тем человеком, которому будет очень любопытно о вас узнать поподробнее. Такой момент тоже может присутствовать. Есть и, обратите внимание, карта нам передает, если мы уже про метафору. Ведь в этой колоде карт очень важно двери. Открыты, закрыты или ключи. Так вот, эта карта «Дверь открыты». И эти двери, скорее всего, открыл сам вот этот русал, который ждет русалочку и уже в предвосхищении, что вот-вот она появится. Это могут быть ваши энергии. Это вы словно открыли двери и ждете. Ну, тут ожидание может быть 50 на 50. Не жди того, кто не придет. Или подумай хорошенько, нужно ли тебе ждать кого-либо. И нам показан он русал, он не может войти в эти двери или выйти. Значит, это должен сделать кто-то другой. И карта передает, что какое-то, ну, как ожидание может быть затянутым. Поэтому, если касается, к примеру, для тех, кто один или одна, может быть и правда,
нужно выйти из какого-то периода ожидания и подумать о том, чтобы отстроить свою личную жизнь по-настоящему, в более позитивном ключе. Ну, а для людей семейных или тех, кто в паре, повторяюсь, тут, скорее всего, помощь близких или, ну, какое-то взаимодействие, может быть, и с вашими родственниками. Кстати, такое тоже я могу предположить. Давайте откроем еще следующую карту. Ну да, тут не жди того, кто не придет. Опять же, двери открыты, но человек ничего не делает. Он ждет, когда реальность придет на его порог сама. Двери вроде бы он открыл, вот, собственно, как и в этой карте. И вам нужно на что-то либо решиться, либо, может быть, и точку в чем-то поставить. Но если мы не делаем какой-то выбор, то пейзаж не меняется. Пейзаж вот нам карта передает. Мы привыкаем к какой-то ситуации, мы уже перестаем замечать. Нам кажется, что все нормально, все идет своим чередом, но, может быть, для какое-то сожаление и присутствует. И я вижу так, тут не будет однозначного мнения. И, наверное, для тех, кто в паре, у кого все хорошо, ну, правда, нет каких-то перемен. Это вы можете закрывать двери, чтобы не было лишних глаз, досужих разговоров, вот что-то в таком ключе. Но могу предположить, что и вам самим может захотеться где-то в марте драйва. Ну, как-то заскучать блеф может, такое я могу предположить. Но для тех, кто один или одна, нужно бесперспективное ожидание явно заканчивать. Или для кого-то из вас здоровый образ жизни, ведь и такая подсказка может быть тоже. Давайте сдвину эти карты, и мы раскроем мир ваших ощущений, ваш внутренний мир восприятия. Что нам передадут карты? Внешняя обстановка нам рассказала колода 78 дверей. Итак, февраль. Карта возможностей. Тут, правда, нужно быть легкому на подъем или от чего-то не отказаться. Пробуй, пока не получится или не надоест, там говорит карта. И, может быть, есть смысл попробовать себя в новом деле, в новой должности, тем, чем вы прежде не занимались. Очень благополучный период, начиная как будто что-то с нуля, или как осваивая какую-то профессию, или, опять же, какую-то должность, или, ну, может быть, такой узкий какой-то фарватер вашей профессии, как специализация, что вам может быть поручено. Скорее всего, у вас это получится лучше, чем у профессионала. И где-то это тоже подразумевает двойка пентаклей. Мы через опыт получаем какие-то новые навыки. И где-то это относится вот к тройке пентаклей, кстати. Человек тоже нет закрытых дверей. Человек сам делает двери. Вот вы кузнец собственного счастья. Мы сдаем экзамен по тройке пентаклей. Иногда это экзамен жизненный. Нам действительно нужно на что-то решиться. Что же еще? Шла наша принцесса жезлов и останавливается в самый последний момент. Перед тем, как, может быть, вынести свой вердикт или на что-то согласиться. Может быть, и от чего-то отказаться. Но тут скорее, я так и вижу, тут какое-то согласие. А вот правда ведь, мои дорогие, тут для вас какой-то прорыв может быть либо по личной жизни, либо и по карьере тоже. Потому что десятка кубков, а шестерка жезлов. Жезлы – это дела, работа, бизнес. Но кубки – это благополучие и где-то личная жизнь. Просто мы все разные. Но, правда, выбор есть. И принцесса жезлов – это ведь тоже своеобразный выбор. Вот тот красный плащ, который развивается за спиной принцессы и делится как на две части. Это словно Марс подталкивает спину и говорит: ну давай же быстрее, ускоряйся. А все же принцесса жезлов шла и остановилась. Это как последний момент проверить, все ли я взял с собой в будущее. Или перед тем, как кому-то дать добро, или, может быть, наоборот, от чего-то отказаться. Если мы даем добро одному, значит, неизбежно мы делаем уже какой-то выбор. И вот у вас выбор в феврале. Может быть, у кого-то это касается вашего личного дела или творчества, но тут есть такой момент, когда вы что-то будете обдумывать недолго, потому что принцесса жезлов нам показана ресурсным человеком, обратите внимание. В этой колоде цвета имеют значение. Зеленое платье – это ваша бодрость, это то, что сил хватит. Белая вот эта вуаль – это чистота помыслов. Ну и золотые одежды, где-то вот мантия и жезл, который держит наша принцесса. И это какая-то перспектива. Ну вот такая перспектива у вас может вырисовываться по части дела, работа, бизнес именно в феврале. Аркан сила
Это ваша сила. Я могу сказать, мои дорогие девочки, это вы можете быть очень привлекательны для противоположного пола. Для мужчин эта карта может свидетельствовать, как интересная какая-то женщина, с которой хочется познакомиться поближе, или важная женщина. Но по этому аркану абсолютно для всех мы держим марку на любых поворотах. И ваша сила в дипломатии. Потому что вот этот лев, это где-то прообраз нашего внутреннего эго. Он и подчиняется как раз силе разума, когда мы гасим где-то наши эмоции, чтобы себе не навредить. И тогда вот этот лев соглашается с нами, потому что не чувствует агрессии. Для вас, в принципе, если есть какие-то контакты, может быть и много этих контактов, тогда придется держать марку дипломатии, мои дорогие львы. И у вас сильная позиция договориться со всеми людьми. Или какое-то дело для себя обустроить через договоренности со знаком плюс или суметь договориться, может быть, принять какой-то компромисс, отстоять, с одной стороны, вот в таких мягких энергиях свою позицию и одновременно, может быть, решить какой-то вопрос. То есть балансирование так, чтобы и овцы целы, и волки сыты. Повторюсь, сильная позиция. Что же на март? Мир ваших ощущений или восприятия. Но вот кто-то получил должность и остался один с какими-то вопросами рабочими. Но, тем не менее, я больше вижу отшельник, безусловно, он идет своим путем, своей дорогой. Но он идет в одиночку. И я могу предположить, что вы можете где-то остаться как бы один на один с той темой, которая вам будет, с одной стороны, безусловно, интересна, потому что отшельник, он идет по своей воле. Тут на него никто не давлеет, и я люблю эту карту за то, что никто не мешает. Вот вам никто не будет мешать. Может быть, и есть какие-то внешние помехи, мы говорили, но в целом нет каких-то серьезных помех. И есть какой-то труд, который вы именно должны осуществить. И смотрите, мои дорогие, если у вас в плане, может быть, вашего бизнеса, личного дела или по работе, вы какой-то планируете серьезный разговор с начальством, руководителем, его лучше подавать как какую-то верховную цель. Или то, что это полезно людям, или то, что это имеет какой-то здравый смысл. Не с позиции, что это вам будет удобно, а вы можете как раз повернуть в сторону своего удобства, не случайно семерка жезлов. Но элемент такой дипломатии, когда нет, вот тут аргументировано то, что в принципе это есть какая-то идея более высокая, и тогда, скорее всего, ваш проект одобрят. Но и отшельник, опять же, это где-то подтверждает эту же семерку жезлов, что вы вынуждены для того, чтобы решить какой-то вопрос, несколько отгораживаться от мира. У вас по семерке жезлов будет много контактов, и, может быть, по-крупному вам ничто не мешает, но вас где-то могут дергать, отрывать от дела, задавать вам какие-то вопросы или попытки, переложить на вас какую-то часть тех дел, которые кто-то должен сделать сам. Такое я тоже могу предположить. Но сохраняйте свой дзен от начала до конца, сохраняйте буквально деньги. Хотя по четверке мечей, пентаклей, извините, оговорилась, ничего не меняется. Но это еще и карта стабильности, поэтому свой какой-то путь или работа, или вы как чего-то добиваетесь, а потом следует действие. Это уравновешенность, безусловно. Поработай, у тебя все получится. Одна из лучших карт в колоде на деньги и на работу, безусловно. Это карта профессионала, который кует пентакли. И для кого-то это вы будете заняты. Обычно это ваша профессия. Или по этой карте может еще быть олицетворение, возможно, и дополнительного дохода. Две пентаклевые у вас карты. Когда вам захочется какой-то свой проект, может быть, продвинуть, или вы долгое время не решались приступать к чему-то, а здесь вы в марте месяце наконец к этому приступите. И закончится какой-то период ожидания. Вы с чем-то определитесь. Вот я вижу так. Потому что, наверное, решимость какая-то должна быть. Обстоятельства вас будут к чему-то подводить, потому что отшельник – это старший аркан. Когда мы
С одной стороны, не берем на себя много ответственности, чего-то не взваливаем. Есть, может быть, то направление, которое вы или за него отвечаете, или оно вам лично интересно, и вам хочется словно продолжить этот путь. И потом некоторое такое или пауза, или когда изучение, опять же, продолжится в марте, а потом вы набираете темп и по восьмерке пентаклей углубляетесь в какую-то работу. Вот такие могут быть энергии. Вы здесь заняты, вы здесь на своей волне, и вы можете не замечать где-то, ну, про личную жизнь кто-то может забыть, вас кто-то может, кстати, ждать, ведь такое тоже может быть. А лев занят как будто совсем другим. И такое я могу предположить. Может быть, и кто-то, у кого-то жизнь не меняется обстановка, потому что надеется, что вы кому-то придете на помощь. А повторюсь, лев все равно занят чем-то своим. Вот, наверное, вот это может, ну, тут по-разному трактовать. Я-то так вижу, что у вас какое-то направление очень интересное. И концепция основная, она у вас развивается в феврале. А дальше будет что-то продолжено на март. И вы можете так с головой в какое-то дело окунуться, уйти. Давайте посмотрим, что же момент перехода или к чему все идет. 3 карты. Вам пространство, вселенная, высшие силы. Верховный жрец – это то, что по судьбе. Это может быть правда. У кого-то получение новой должности, у кого-то это может быть сопряжено. Если вы работаете в сфере просвещения, можно сделать карьеру и достаточно такую весомую, высокую должность получить или написать работу. Может быть, вы и правда пишете какую-то работу, научный труд. Но тут абсолютно точно какой-то успех к вам придет. Вы можете защитить диссертацию или сдать какой-то экзамен. Вот этот экзамен, который попадает, ведь правда у кого-то проиграется, меня смотрят и студенты, я это знаю. Или пусть это студент, который второе высшее образование получает, или экзамен, может быть, водительские права кто-то получает, кто-то курсы заканчивает. Тоже нужно сдать экзамен, потом получить сертификат. Значит, получите вы его успешно. По крайней мере, даже если вы, ну, с первой попытки не сдали, хотя я больше вижу, что вы все сдаете, мои дорогие, в феврале месяце. Но, значит, и, соответственно, вам это добавляет каких-то бонусов по Верховному Жрецу. Тут все идет своим чередом. Я должна сказать, что это ведь карта Иерофанта. Иерофант нищий не бывает. Поэтому с деньгами какая-то ситуация может выравниваться именно. И сразу несколько сфер вашей жизни могут приходить в баланс. В том числе и личная жизнь. Потому что часто по Верховному Жрецу мы определяемся в отношениях. Ну, не обязательно мы идем под венец, хотя и такое вам карты показали, но мы же все разные. Кто-то может и наоборот точку ставить в отношениях, когда уже понятно, что нечего сохранять, только спокойствие осталось сохранять. Ну вот определенность какая-то у вас будет. Но обратите внимание, момент перехода. Вот наступает, видимо, тот период, февраль, тут, правда, более такие надежно позитивные энергии или возможности какие-то для вас открываются. Но между прошлым и будущим, или где-то конец февраля, начало марта, может вас поставить в такую ситуацию, когда вам несколько нужно будет абстрагироваться на что-то свое. Десятка жезлов здесь изображена нам таким образом, что, обратите внимание, человек находится за стеклянной дверью, и он словно бьется в эту дверь. Никто не обращает внимания. Только маленькая девочка, которая тоже в таком же шутовском костюме, но она сложила руки за спину, она не собирается помогать взрослому человеку, но она с интересом наблюдает. Ей непонятно, почему человек бьется в эту прозрачную дверь, почему он хочет привлечь к себе внимание, хотя ей совершенно очевидно, он, скорее всего, желает выйти, но этого сделать не может. Он толкает эту дверь, хотя эта дверь открывается другим образом. Ее нужно потянуть на себя. Вот по-другому как-то открыть дверь или другую дверь. Какая-то перезагрузка у вас может быть. С одной стороны, когда много на себя взял или много обязанностей. Вот поэтому и отшельник, наверное. Вы тут будете что-то разграничивать. Может быть, вы
приступите к какой-то новой должности или с какими-то новыми возможностями у кого-то по личной жизни решится вопрос, ну тогда и обязанностей больше добавится. Вот кто это знает? И так бывает, и вам придется искать этот баланс. И значит, что-то у вас будет продолжено на долгий период времени. Вы словно делаете выбор на длительный этап своей жизни. Не все потом будет складываться ровно, гладко, и от вас потребуется настойчивость, или для вас потребуется и гибкость сообразить, как открываются какие-то двери, и в последующем вы будете продолжать, но где-то на своей волне, для того, чтобы осуществить какое-то желание. Но от вашей настойчивости будет зависеть ваше качество жизни. Давайте посмотрим, что же вы будете менять или от чего вы откажетесь. А вы откажетесь от того, что бесперспективно. Обратите внимание, паж кубков. Идет человек, держит рогатину, и карта нам описывает это, он ищет воду, ну как с лозой. Ну понятно, эта колода карт достаточно современная, метафорические карты, которые, ну метафорические карты, пусть не эта колода, но это то, что используется в работе психолога. Поэтому будем говорить, в наше современное время с помощью лозы уже мы воду не ищем. Наверное, тысячи, может и больше вариантов найти эту воду с более долженствующим эквивалентом или финалом, да, и побыстрее. Так вот, нам показан человек, который, в общем-то, без определенного рода занятий или какой-то, ну, основного, может быть, направления в жизни, который ищет, сам не знаю чего, вот, скорее всего, от таких личностей вы будете отказываться. Вы будете отказываться от тех людей, которые, может быть, и красиво говорят, может быть, и много обещают, но по факту ничего не продолжается. Потеря времени. Вы сконцентрируетесь на чем-то одном и профильтруете, правда, свое окружение, ну, где-то в марте наиболее активно, потому что что-то не имеет смысла. Или вы этот смысл в чем-то не видите. Что вам помогает, в чем ваша сила? Ну, вот нам король жезлов изображен на фоне Стоунхенда. Стоунхенд — это как особое какое-то место силы. Да и нам показан лидер. Поэтому вам помогают ваши лидерские качества. Может быть, эти лидерские качества будут проявляться, когда вы будете верны собственным принципам. Или принципы мы тоже можем где-то так это корректировать, потому что обстановка, все зависит от того, какая обстановка. Ведь она накладывает на нас определенные обязательства, и нам приходится быть гибче тоже. Но все же по королю жезлов есть какое-то намерение. И от того, насколько вы будете настойчиво продолжать, насколько вы будете верны, может быть, своей идее или тому направлению, которое вас заинтересует, или на что вы согласитесь в феврале, насколько вы будете готовы углубиться, может быть, в изучение чего-либо, будет зависеть действительно ваш успех. Тут самое главное самому себе не помешать и верить в то, что, может быть, вы начинаете или приступаете к чему-то новому. Пусть это новая должность или пусть какой-то еще интерес, который может проигрываться как новое творчество, новые направления в вашем личном деле, в бизнесе, в работе. Ну, наверное, самые разные перспективы. Но, тем не менее, это мера какая-то ответственности перед самим собой, не перед людьми. Харизматичный лидер, он больше отвечает за самого себя. Он дает указания, кстати, и вам буквально больше помогает, когда вы в руководящем составе находитесь, мои дорогие львы и львицы, не на вторых ролях. В этом будет ваша сильная позиция, но ее придется удерживать. Что же будет дальше? Не все с вами будут согласны, это точно. Тройка мечей. Это мы негодуем. Где-то мы испытываем гнев, может быть. С другой стороны, по этой карте месть проходит. Ну, понятно, что тут у каждого свои эмоции, но чаще это та история, которая с нами уже случилась, произошла. Но это сильные эмоции в результате того, что мы чем-то занимались. Мы вкладывались, тратили энергию, силу, а это не закончилось ничем. И это может проиграться как и в личной жизни, это может проиграться и по работе. Это может проиграться в том, вот что вот этот отшельник, когда вы занимаетесь именно точечно
теми делами, вопросами, которые вас интересуют. Может быть, у кого-то ведь и проиграется и так, что по работе какая-то ситуация складывается для вас в плюс, и вроде бы вы на каком-то душевном подъеме согласились, взялись за какое-то дело, а потом происходит некоторый стопор, или это приходит извне какая-то ситуация, и когда вы понимаете, если я сейчас буду во что-то и дальше вкладываться, это как из нуля в рогожечку. Не пойдет. Нет какого-то отклика. Я словно сам бьюсь в какую-то закрытую, пусть и стеклянную дверь. Мне нужно эту дверь по-другому открыть. Мне нужно самого себя увидеть в этих возможностях, потому что все проходят мимо. Взвалили на меня кучу работы, а сами только наблюдают. Вот и так может у кого-то проиграться. И тогда вы измените концепцию ваших заработков или каких-то соглашений. Вот такое я могу тоже предугадать. И кто-то выберет себя и пойдет по направлению нового дела, дополнительного дохода, чего-то изучения. И конкретно заинтересуется, каким образом я могу заработать больше денег. Вот если в деньгах вас, скажем так, не подведут где-то на протяжении февраля, или будет выплачен тот гонорар, который обещанный, то лев просто будет что-то продолжать по той работе, или, может быть, занятости, или работе по найму, то, что было начато в феврале. Но если где-то это не стыкуется и вам что-то не нравится, вы, скорее всего, будете искать новую дорогу. Тогда вы оставите это как какое-то продолжение, но углубитесь или все силы вы будете тратить совершенно в другом направлении. Хотя я могу предположить, что тройка мечей у кого-то проиграется и разочарование по части личной жизни. Мы все разные, поэтому переложите. Есть то, что не должно быть продолжено. Нам просто это нужно оставить позади. Давайте я достану карту совет. Что же эта тройка мечей нам хочет рассказать? Правда, у кого-то может быть и примирение, кстати. И тогда эта карта будет говорить: не вспоминай былое, не гневайся, не вспоминай человеку какую-то ситуацию из прошлого. Потому что по двойке кубков идут двое. И это те двое, это как союз, который благословлен на небесах, буквально так. В верхнем правом углу нам изображен кадуцей. И это об этом свидетельствует. И эта карта говорит, что, может быть, это и какая-то дружба, может быть, и были какие-то недопонимания. Если это дружба, или мы будем говорить, это не карта страсти, все-таки это карта искренних отношений, безусловно, это карта любви, но это доверие и умение понимать, чувствовать друг друга, хотя у кого-то это может говорить о прежней истории, когда этого взаимопонимания и не было, или оно было на какой-то период утрачено. Помириться все же можно, но, наверное, тут у каждого по-своему. И если действительно была какая-то ссора или конфронтация, причина всегда, и тут у каждого по-своему. Больше, если мы как эту карту рассматриваем, то как раз держи вот этот самый баланс. Кто знает, не нужно гневаться, не нужно, может быть, и негодовать. Может быть, человек что-то не понял, или вы не прояснили какую-то обстановку откровенно, или перешли на эмоции, и поэтому какая-то история для вас не была, расставлена вот как все точки над «и». Кто знает, и так ведь тоже может быть. А для кого-то из вас это будет подведение итогов по тем отношениям, которые, если действительно у вас что-то завершается, тогда я могу предположить, что вы в чем-то поставить и точку можете. Что нам еще скажут карты? Но для кого-то это будет точка. Для кого-то я могу предположить и правда. Все же мы все разные. У кого-то может быть и слушание в суде. И тогда по принцу мечей вы можете столкнуться с негодованием, например, человека, а вам хочется быстрее решить этот вопрос или завершить судебные процессы. И тогда карта говорит: не поднимай перчатку. Здесь могут быть по этой карте, именно в этой колоде, бунтарь без причины. Вот такой бунтарь, который искренне, он уверен в том, что он прав. Вам могут доказывать какие-то истины люди.
абсолютно уверен, что это именно в том, что он думает, и находится истина. И для кого-то из вас надоело держать какой-то баланс, и будет неправильным действием, если вы, ну, где-то соскользнете на эти эмоции. Баланс держать придется для того, чтобы с кем-то договариваться. Может быть, как даже по части личной жизни нам говорят, ты можешь, Лев, негодовать, а тем не менее, кто знает, может быть, тебя жизнь иногда и сталкивает по принципу мечей нас снова с этим человеком. Нам нужно еще какие-то вопросы, словно как гештальт закрыть, и здесь у каждого по-своему. Поэтому держать баланс придется. Не соскальзывать на эти самые эмоции. Кто знает, может быть, какая-то дружба должна быть продолжена. Или будет еще какая-то ситуация продолжена, хотя она вам и не нравится, но, может быть, по воле высших сил есть еще те вопросы, как незакрытый гештальт. Вот я такое тоже могу предположить. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые львы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.